У меня такой проблем был. У меня Лада Гранта. Так, короче, я автосервис пошел. Не всегда не хорошие. Ну, короче, не все хорошие. Слесара или как механики там. Они, короче, деньги любят и больше ничего не знают. Не говорю всем, ну, многие такие. Короче говоря, я подошел им, говорю, что надо менять. Ну, я раньше знал, что у меня рулевой наконечник надо менять. Он про это ничего не сказал, сказал нормально. Ладно. А что надо менять, спросила я у него. Он говорит, что надо гранаты надо, гранат и один гранат направил, а внутренний гранат сальник надо менять. Левый гранат только пыльник надо менять. Но у меня, я говорю, не хрустит, нормально. Просто может пыльник поменять, я говорю. Нет, надо одного по-любому менять, надо гранату. Ладно. Я потом ему говорю, у меня задний, ручник не работает, зимой я порвал или как. Не знаю, после этого у меня ручник не держит. И, короче, все это поменял, и заднюю колодку он поменял мне. Что поменял у меня? Он у меня заднюю, короче, все сальники менял, и потом у меня поменял он колодку заднюю. И потом я выхожу, короче, он закончил, такие граммы цены сказали, я сказал, гарантия есть, базарит, если гарантия, я оплачу. Как добросовестный человек. Я, короче, после этого выхожу с сервиса и нажимаю тормоз. Такой звук есть. И стук впереди есть. И педал вибрация есть. Педал бьет. Я спрашиваю, короче, что надо еще? Бля, я подошел ему, он, бля, не хочет меня обслуживать, потому что у меня же, он деньги взял же. Зачем я ему нужен? Я, короче, объясняю его, братан, ты что сделал? После тебя, он говорит, может, до этого? Я говорю, до этого не было. Может, ты посмотри там, что, может, гранат не поставил. Ну, короче, он, блядь, смотри, говорит, блины не работают, передний диск. Я говорю, братан, я, блядь, 6 месяцев назад поменял. Ну, такой звук, я говорю. Ну, ладно, согласился, я поменял передние блины. Так, не от него вышло. И потом мы с ним поругались, короче, начальник я сказал. После этого он смотрел опять. До этого не хотел смотреть. Как начальник пришел, он начал смотреть. Психует на меня. Я говорю, братан, ты, может, задней колодки тогда менял, может, из-за этого, может? И, короче, он поставил, психанул, старую колодку, которую поставил опять. Когда он ставил, оказывается, он молотком бил, это сам барабанишь, он сломал, наверное. Наверное, он сломал, да, я видел, как. Я говорю, братан, так нельзя же, я сам не разбираюсь в машине. Я говорю, ну так нельзя, нет, ничего не будет, она много там. И как смотрю, внутри волна. Я говорю, если старый колодку поставишь, он уйдет, да, уйдет. Опять вышел, опять дыр-дыр такой. Стук, вибрация. И идет, тормозной педал бьет, вибрация идет. Еще стук на моторе, коробке, что ли, на капоте, переднем. Я, блядь, другой сервис пошел, короче, он другой систему сказали, наконечник поменял, ступицы там, опор. По-любому не ушел. Знаете, я сам нашел. Из-за чего? По-любому передний стук будет, если тормоз нажимаешь, стук идет из капота. Но оказывается у меня барабан сзади. Который, как блины, барабан же у меня. А ты ебанулся он внутри. И сзади он молотком, который сломал, все это вибрация дает передним тормозом. И бьет педал тормоза, прикинь. Из-за этого вышло. Барабан меняйте. Может, это кому-то поможет. Я этим ебался. Неделями ебался. Сколько денег потратил. Оказывается, из-за ничего. Из-за какой-то